Вы находитесь в недельном походе по Гималаям, там, где тропы кажутся узкими линиями между камнями, а воздух редок и холод режет лицо, будто лезвие. Вы выдохнули усталость и продолжаете идти, когда дыхание начинает звучать громче, чем ветер в горах, и вдруг встречаете человеческий скелет возле кромки ледяного озера. Вы медленно наклоняетесь поближе, чтобы рассмотреть остатки и со страхом удержать равновесие на скользком грунте. Вы осматриваете окрестности и замечаете десятки, а может быть и сотни костей, рассыпанных по земляному ковру, частично скрытых мхом, снегом и гранитной пылью. Это пугающее зрелище заставляет забыть о маршруте и сосредоточиться на том, как здесь могли погибнуть люди и почему именно здесь, среди ледяных вершин, они оказались навсегда. Угадайте, что это действительно произошло в 1942 году с индийским лесничьим, и теперь его место стало хранителем шепотов прошлого, требующим ответов. С тех пор, как было сделано это пугающее открытие, исследователи пытались выяснить, как так много людей могло погибнуть в таком отдаленном изолированном месте, где каждый шаг может быть сопряжен с риском и тишина порой давит, как каменная стена. Так что же там произошло? Мы говорим о Рапкунде, озере, расположенном на высоте более 5000 метров в Гималаях, над ледниками и суровыми ветрами, где даже летом воздух кажется ледяным колышком. Но оно известно не только под этим названием. Люди также зовут его Тайным озером, или даже, еще более странно, озером скелетов, потому что сотни остатков напоминают нам о тех, кто когда-то шагал по этим тропам, но не вернулся. Это место находится на удалении, огромном удалении, и не только потому, что оно расположено на невероятной высоте, но и потому, что оно окружено горами, покрытыми снегом, словно неприступной стеной, которая отделяет земную реальность от чьей-то легенды. Местность таит в себе шепот давних историй, а иногда посетители слышат эхо шагов тех, чьи судьбы здесь замерли навсегда, глухо повторяющиеся в холодном ветре. Если вы планируете туда отправиться, убедитесь, что у вас есть удобная обувь для пеших прогулок, прочная одежда и запас терпения, ведь маршрут требует выносливости. Это недельный поход, охватывающий более 50 километров по сложной пересеченной местности, где тропы могут исчезать под снегом, а каменные уступы требуют аккуратного лазания. По пути вы пройдете через всевозможные сложные ландшафты, покрытые мхом, через дубовые леса, стелющиеся туманом долины и полями, окутанными таинственной атмосферой, а наверху — снег, который блестит в ярком солнце и делает горизонт почти нереальным. В такой экспедиции важно учитывать резкие перепады высоты, возможные лавиноопасные участки и непредсказуемость погодных условий, которые могут внезапно изменить план на день. Высшая точка этого похода — это острый как нож хребет, называемый Джунаргали. Прямо под этим хребтом находится Рапкунд, озеро, чья поверхность кажется зеркальной, пока не приблизишься к берегу и не увидишь, как на камнях и песке рассыпаны следы прошедших лет. Чем ближе вы подходите к озеру, тем мрачнее становится атмосфера, и на земле можно найти разбросанные человеческие скелеты, принадлежащие более чем 300 людям, чьи судьбы встали на паузу здесь же в ледяной тишине. Вместе с ними лежали деревянные изделия, кожаные тапочки и кольца, остатки быта и роскоши, которые когда-то сопровождали людей в их пути. Значит, здесь произошло что-то очень страшное, что оставило столь явные следы на земле и заставляет исследователей задуматься о масштабе трагедии, затронувшей не одну жизнь. Ну что? У нас есть 3 основные теории. Теория номер 1. Местная легенда.
Согласно этой истории, давным-давно король по имени Раджа Джандхавал отправился в паломничество вглубь Гималаев, чтобы добраться до священного горного храма. Он взял с собой свою беременную королеву Рани Балампу, а также группу слуг, танцовщиц и других сопровождающих. Когда они находились в горах, начался сильный град, или, как гласит легенда, разгневанное божество начало бросать с неба железные шары, превращая их в судорожные удары по холодному ветру. В любом случае, буря была жестокой, и им негде было укрыться, что сделало их уязвимыми перед стихиями. В итоге все они погибли недалеко от озера, оставив лишь легенды и камни времени. Теория номер 2. Путь к спасению. Некоторые считают, что останки принадлежат индийским солдатам, которые пытались вторгнуться на чужую территорию в 1841 году, но потерпели поражение. Более 70 из них были вынуждены возвращаться домой через Гималаи и по дороге трагически погибли, что добавляет еще одну трещину в историю походов и военных действий того периода. Теория номер 3. Массовое захоронение. Эта теория предполагает, что группа поразила какое-то широко распространенное заболевание. Их всех похоронили там, в изоляции, чтобы предотвратить распространение болезни. В этом случае озеро Роуп-Кунд и его окрестности превратились в холодное удаленное кладбище, где для раненых и больных не нашлось места и времени на возвращение. Знаете, что объединяет все эти теории? Они предполагают, что скелеты принадлежат одной группе людей, погибших в результате одного катастрофического события, но наука шла дальше, и стало ясно, что причин может быть гораздо больше и путей гораздо разнообразнее. Все они предполагают, что скелеты принадлежали одной группе людей, погибших в результате одного катастрофического события. Но потом пришла наука, и все стало намного страшнее. В 2019 году 28 ученых из учреждений США, Индии и Германии объединились на 5 лет, чтобы выяснить, что же случилось там наверху. Они изучили останки 38 человек, 23 мужчин и 15 женщин, в попытке найти ответы на давние вопросы. Эти данные заставляют пересмотреть романтическое представление о событиях и подсказывают, что история могла быть куда более сложной, чем казалось на первый взгляд. И уже здесь мы можем отбросить теорию номер 2. Это важно, потому что если бы эти люди были солдатами, выполняющими военную миссию, было бы вполне логично, что большинство из них, если не все, будут мужчинами, а армии в прошлом почти полностью состояли из мужчин. Но здесь было слишком много женщин, чтобы это имело смысл. Кроме того, не было обнаружено никаких признаков боевого или военного обмундирования, что добавляет новую страницу к разрозненным теориям. После проведения генетического анализа исследователи заметили, что эти люди не были членами одной семьи, по крайней мере, не были кровными родственниками третьей степени или более близкими. И самое главное, они в основном были здоровы. Эти два факта помогают отвергнуть третью теорию как драматическую гипотезу о болезни как единственном объяснении трагедии. Вероятно, дело было вовсе не в проблемах со здоровьем, а больше в сложной смеси факторов, что делает картину еще более загадочной. Но самое шокирующее заключается в том, что эти скелеты не принадлежали к одной единственной группе. На самом деле они были из 3 разных групп, каждая из которых несла в себе свою историю и происхождение, переплетенные с теми, кто жил в эти горы когда-то давно. Первая группа имела предков, которые попадают в диапазон современных южноазиатов, в основном из регионов, которые сейчас являются Индией, Пакистаном и Непалом. Вторая группа имела предков, типичных для Восточного Средиземноморья, как жители современной Греции, а точнее Крита.
Также был идентифицирован один человек с предками, связанными с Юго-Восточной Азией. Датировка также показывает, что эти останки не были захоронены в одно и то же время. Другими словами, первая и вторая группы не жили в один и тот же период, а их судьбы могли пересекаться лишь на карте маршрутов паломничества и торговли. Их смерть растянулась на целую 1000 лет. О, отлично! Теперь теория номер 1 тоже отпадает, потому что данные указывают на 2 отдельных трагических события, но не на одну общую катастрофу. Ведь исследования подтверждают, что эти люди ушли из жизни как минимум в 2 отдельных случаях, каждый со своим контекстом и сложными путями миграции. По словам исследователей, существует возможный ключ к разгадке того, откуда могли взяться, по крайней мере, некоторые из людей с южноазиатскими корнями, или почему они вообще оказались там, вдали от своих регионов. Озеро Ропкунд не является частью какого-либо крупного торгового маршрута или чего-то подобного, но оно находится на пути паломничества Нанда-Девирадж-Джат. Праздник проводится и сегодня раз в 12 лет, когда люди совершают поход через горы для поклонения, и каждый такой поход переписывает историю этого места новыми историями и легендами. Письменные упоминания об этом паломничестве появились только в конце XVIII века, но в близлежащих храмах есть надписи, которые относятся к VIII или X веку, что подсказывает, что традиции здесь могут уходить глубже, чем мы думаем, и связывать религиозные верования с географической изоляцией озера. Так что, возможно, традиция зародилась гораздо раньше. И, возможно, кто-то из этих людей скончался во время одного из ранних паломничеств из-за сильной бури или другого стихийного бедствия. Хорошо, но как мы объясним группу, прибытую из Греции? Здесь все становится еще загадочнее. Во-первых, нет никаких исторических записей или доказательств, позволяющих объяснить, кем эти люди были или что они делали в дальних уголках Гималаев, поэтому трудно понять, с чего начать. Исследование предполагает, что они могли быть группой несвязанных между собой мужчин и женщин, родившихся в Восточном Средиземноморье, в то время, когда эта территория находилась под контролем Османской империи. Полученные данные свидетельствуют о том, что их рацион состоял в основном из продуктов земледелия, а не морепродуктов, которых можно было бы ожидать от людей, живущих вблизи побережья. Таким образом, они могли жить в глубине материка и каким-то образом оказаться в Гималаях, возможно, путешествуя по причинам, которые исследователи пока не могут полностью объяснить. Вдобавок к этому мысль о дальних маршрутах подталкивает к изучению источников и торговли, которые могли привести к миграциям и обмену культурными практиками между регионами, что подчеркивает сложность путешествий в средневековой карте мира. Лучшее предположение заключается в том, что они также участвовали в паломничестве, но, честно говоря, кажется довольно маловероятным, что люди из Европы путешествовали бы так далеко до Ропкунда только ради этого. Но, предположим, они это сделали. Что именно с ними произошло? Как они все умерли в одном и том же месте? Исследователи до сих пор не могут сказать наверняка, но люди в интернете обожают строить догадки и придумывать теории, которые превращают камни в рассказчики времени. Да уж как иначе. Некоторые предполагают, что они упали с гребня Джунаргали, или же, поскольку они находились на такой большой высоте, возможно, они скончались из-за острой горной болезни. Наверху уровень кислорода значительно ниже, что может привести к головным болям, рвоте и головокружению, а в суровых условиях эффекты горной болезни могут быстро прогрессировать. Проблема в том, что горная болезнь может быстро обостриться. И если она поражает легкие и мозг,
то может стать опасной для жизни в кратчайшие сроки. Так что да, это могло произойти, но все равно странно думать, что это случилось с таким количеством людей, причем одновременно. В отношении Раупкунда у нас, безусловно, осталось множество вопросов без ответа. Но одно из препятствий, с которым сталкиваются исследователи, заключается в том, что это место сильно разрушено. На протяжении многих лет туристы перемещали скелеты, искали сувениры или просто оставляли следы своих путешествий, что усложняет попытки реконструкции первоначального контекста. Или, что еще хуже, некоторые даже забирали их домой в качестве мрачных сувениров, что лишило места части его оригинальной памяти и поставило под угрозу ценность археологических данных. Но чем больше беспокоят эти останки, тем сложнее будет найти точный ответ в будущем, как бы ни развивалась наука. Так что пока таинственное озеро остается именно таковым большой загадкой, напоминая нам, что история — это не только даты и факты, но и человеческие судьбы, перемешанные с природой и временем, которые требуют чрезвычайно бережного подхода к каждому кусочку информации и к каждому шагу исследований.